Зубчатый ролик, который обводит ремень вокруг помпы, абсолютно сухой. Смазка в нем куда-то пропала. При вращении сейчас круто, создает шелестящий звук промывка и набивка смазки исправят это положение. Признал, что нагрузка... Подшипник ролика натяжителя. Смазка да, ну... превратилась в куски. Вращение мягкое, без шелестения. Хотя, когда вот разбирали вот этот ролик, мы ремонтировал Наблюдалось шелестение, превращение, зубчатый ролик. Сейчас. Превращение создает шелестение, ну, потому что сухой. Смажем будет нормально. Подшипники промыта, высушены ожидает Смазка набивается в подшипник при помощи шприца. Обработанный подшипник на гидронатяжителе ремня. Как видно, то его можно сделать неодноразовым. Как видно, что его можно обратно вставить чеку но так как чеки у меня нет наличия я вставил более то что покрепче но хоть хрупкая но держит сверло если хотите ролик обратно вернуть в первоначальное состояние он идет очень медленно то есть если вы резко нажмете то он быстро не сдвинется и не зайдет упор надо как бы нажать и держать и потихонечку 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 что утопает вы вставляете обратно чеку если у вас есть если нет можете поставить сверху. на этом замена и смазка роликов точнее не замена а смазка роликов произведена состояние ремня не предвещает столицы, включает, не ничего плохого. Так что а дальнейшая сел, эксплуатация будет продолжена. За состоянием ремня можно всегда следить, снимая вот эту правую крышку и проворачивая шкив коленвала. Даже можно, в принципе, открывать и смотреть, что, что с вашим ремнем происходит. Не обязательно открывать полностью весь периметр. Машина завелась без проблем, как видно, работает, только завелась, поэтому обороты повысили. Ну, в дальнейшем было за видео, где будет уже прогретая. На сегодня, я думаю, мне работать хватит, пойду